Всем привет, с вами Скорпион, и сегодня вам покажу сигнализацию на Майнкрафт. Покажу, как это работает сейчас. Тут натянута невидимая нить, и если моб или кто-нибудь нежеланный подходит, хоп, вот такая штука. Что начинаем делать? Тут проще простого все. Хоп. Ставим доблока на определенную длину, которую вам надо. Мне такой достаточно. Вытягиваем нить. Вытягиваем нить. Хоп, натянуто. Проверили. Натянули это. И, например, оп, 5×5. Роем яму. Самый оптимальный вариант. Также делаем с другой. С лампой. Вы можете или больше, или меньше ламп поставить. Я ставлю 5 обычно. 5 самое достаточно. Все легко делается, меньше минут 5. Но сигнализация готова. Вот, проверяем. Отлично, даже днем светит. Просто отлично днем. Всем спасибо за просмотр. Ждите новых видео. Всем спасибо. Всем пока.